Сейчас мы с вами разберем слово уровня C1, C2, а вы мне, пожалуйста, напишите в комментариях, слышали вы это уже слово или еще нет. Der Firlefanz. Der Firlefanz. Переводится это слово как хлам, барахло, что-то ненужное. Или же бессмысленное выражение, бессмысленное занятие. Ну, например, я думала, ты хочешь экономить, а ты тратишь деньги на все это ненужное. Ich dachte, du willst sparen. Und du gibst so viel Geld für diesen Firlefanz aus. Ich dachte, du willst sparen. Und du gibst so viel Geld für diesen Firlefanz aus. Ich dachte, du willst sparen. Und du gibst so viel Geld für diesen Firlefanz aus. Или еще один пример. У него в голове один ветер. Er hat nur Firlefanz im Kopf. Er hat nur Firlefanz im Kopf.